Ты тоже. Погода такая, то холодно, то мокро, то снег. Ты не говори, я накопила лекарства? А что с Петей? Петя, встань за снегом, пожалуйста. Ну-ка, давай, давай-ка я тебя подниму. Петя! Петя, миленький, дыши, солнышко мое, дыши! Ну, блин, помогите кто-нибудь! Маша, что случилось? Он закашлялся упал. Тихо, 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 тихо. Вот, тихо. открой, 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 открой. Так, все ясно. Держите. Ну вот и все. Ну вот и все. Все хорошо. Плохо бігається, з децо А? Ну що, испугалась? Да нет. Просто думаю, що могло случитися, если б вона нас не заметила. Да? А ти не думай. Ой. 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 Добре, коли все закінчується благополучно. Однак далеко не завжди, коли людині раптово стає зле, швидка миттєво опиняється поруч. Зазвичай її прибуття треба дочекатися. І навіть ті самі законні 10 хвилин на проїзд лікарської бригади можуть виявитися надто тривалими. І тому дуже важливо кожному бувателю володіти необхідними навичками надання першої до лікарської допомоги в екстрених випадках. Саме про це ми будемо говорити у сьогоднішній програмі. Не перемикайтесь. У повсякденному житті ми звикли користуватися позитивними установками на кшталт, все буде добре, та якщо про лихо не думати, то воно й не відбудеться. Ці орієнтири дійсно є корисними. Однак ще більшої впевненості в тому, що все буде добре, можна отримати якраз завдяки володінню алгоритмом першої долікарської допомоги. І тут доречно звернутися ще до однієї установки: береженого Бог береже. На жаль, часом трапляються до болю прикрі і нещасні випадки, за яких людина могла б залишитися в живих, якщо б оточуючі виконали певні насправді зовсім нескладні дії. Ось одна з таких сумних історій. У нашому місті машина збила хлопчика, який переходив разом із батьком вулицю. Батько отримав декілька забитів, а син втратив свідомість. У нього розпочалася носова кровотеча. Через те, що він лежав на спині, кров, що затікала до гортані, викликала рефлекторну зупинку дихання, і, попри великий натовп людей поруч, хлопчик загинув. Якщо б його просто повернули на бік, трагедії б не сталося, але цього ніхто не знав і не вмів. Можливо, і хай воно так і буде, що ці навички не знадобляться вам ніколи. А можливо, лише один раз у житті, але саме у такий спосіб. Ви врятуєте життя своєї близької людини або ж випадкового перехожого, яка за великим рахунком різниця. Головне, що завдяки вашим правильним діям однією бідою в світі буде менше. Досі експерта Олександр Малейов. Головний лікар станції швидкої медичної допомоги міста Донецьк, від окремленого структурного підрозділу комунально-лікувально-профілактичного закладу, обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, лікар вищої категорії, досвід практичної роботи в інтенсивній терапії 22 роки, виїзним лікарем швидкої допомоги 5 років. Одним із піонерів реанімації був Пітер Сафар. Питер Сафар ввел, э, ввел такое понятие, как реанимация для домохозяек, определив важность той помощи, которую окажет не специалист. Как бы быстро не ехала бы скорая помощь в э, нашем формате, как, бы, как быстро бы не при, не, э, на место происшествия не прибыли медики, которых обучают оказывать. Э, помощь человеку в неотложном состоянии, в экстремальном ситуации, все равно это занимает какое-то время. Поэтому очень важен момент обучения не специалистов, вот то самое, э, реанимация для домохозяек, методами оживления, оживления или поддержания жизненных функций у человека должны владеть все. Этих функций не так много. Это поддержание сердечной деятельности и поддержание в первую очередь проходимости дыхательных путей или обеспечение организма кислородом, чтобы пострадавший с места происшествия был доставлен в стационар, где уже есть возможность обеспечения более длительного поддержания жизненно важных функций. Информация для розддумов. Людський мозок за відсутності кисню гине впродовж 3-5 хвилин. Бригада швидкої допомоги прибуває протягом 10-20 хвилин. Чи варто за такої арифметики казати, наскільки важливими є реанімаційні заходи, які проводяться до приїзду лікарів? Сподіваємося, що в цьому ми вас переконали. А тепер що стосується практичної сторони питання. Більше з нас, хоча б раз бачила, як непритомна людина лежить на вулиці, чи то на лавці, чи взагалі на тротуарі? Гадаю, що не помилюся, як це не прикро, Що більше з нас у такій ситуації проходила повз у переконанні, що то людина не твереза. Найчастіше воно так і буває, хоча не завжди. І навіть якщо людина дійсно не розрахувала з алкоголем, вона також може потребувати медичного втручання. Якщо справа все ж таки не в спиртному, то людині тим більше необхідна ваша допомога. От чому? Почему... мы должны э, донести до людей, чтобы э, человек, э, проходящий по улице и увидев бездыханное тело, он мог отдифференцировать. Это лежит пьяный, которого нужно повернуть на бок и дождаться спокойно стоять и ждать скорую помощь, чтобы ему оказали в последующем э, стационарную помощь. Или это человек, находящийся в критическом состоянии, который умер. На сегодняшний момент э, Ассоциация Анестезиологов, Европейская Ассоциация Анестезиологов и э, Американская Ассоциация Внезапной Смерти разработаны четкие критерии для определения состояния клинической смерти, которая требует э, дальнейших шагов. Разработана так называемая «цепочка выживания». Цепочка выживания состоит из нескольких звеньев. Первое это определение состояния клинической смерти, второе, второе звено в этой цепочке выживания это позвать на помощь. Позвать и гарантировать, быть уверенным в том, что эта помощь приедет. Третье звено это Начало проведения непрямого массажа сердца. Мы сейчас говорим о взрослых, потому что у детей существуют свои особенности. Соблюдение вот этих трех звеньев и четвертое звено, оно уже медицинское, заведомо повышает возможность выживания человека. Я ставлю себя на место э, прохожего, который проходит, идет по улице и видит человека, лежащего на э -э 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 тротуаре. Он должен совершить три действия. Первое, это обратиться к нему как-то, то есть нанести ему какой-то тактильный, то есть прикосновенческий, извините за неправильное слово, но прикосновенческий э раздражитель, и обратиться к нему голосом и не видя реакции. В ответ он должен констатировать то, что этот человек без сознания. Второе, необходимо опри определить пульс на сонной артерии. В области шеи пальпируются э сосуды. И если рассматриваются две ситуации, сомневаешься в том, что есть пульсация, склоняться нужно в то, что ее нету. И третье, это посмотреть, дышит человек или нет. Вы что, не знаете, чем отличается мертвый человек от живого? Знаю, но я же его спасала. Назовите мне первые признаки клинической смерти. Мы... Первый признак клинической смерти – отсутствие дыхания. Немедленно берите учебник по реанимации и зубрите его. Если мы все-таки заподозрили клиническую смерть, то следующим звеном я сказал позвать на помощь. Подчеркиваю, что звонок на 103 с мобильного телефона он является бесплатным. Не нужно этого бояться. При этом, когда вы звоните на 103, вопросы, которые задает вам диспетчер, которому вы звоните, они важны. Но здесь тоже имеется четкая последовательность ответов. Лучше даже знать эти ответы предполагаемых вопросов. Первое, что вы должны сообщить, откуда вы звоните, по той причине, что по техническим причинам звонок может быть прерван, и естественно к вам никто не приедет. Следующий момент. Вы должны сказать, что случилось, дабы диспетчер понимал, какой уровень бригады, как быстро нужна бригада и какой уровень бригады нужен быть. Если существуют последующие вопросы, то они важны. Диспетчер на другом конце провода, он понимает, насколько ситуация с места происшествия важна. Есть ли у него время выяснять нюансы или нужно каким-то образом повлиять на ситуацию, чтобы помощь была оказана немедленно. Ось так виглядає диспетчерське швидкої. Саме сюди надходять дзвінки з проханнями про негайну допомогу. Годі казати, що в цих умовах кожна секунда має значення, тому, коли ви телефонуєте на 103, намагайтеся викладати інформацію максимально лаконічно і чітко. Від цього залежить здоров'я та життя постраждалої людини. На жаль, часто громадяни не дотримуються зазначеної вимоги, чи то через хвилювання, чи то через недостатню компетентність, навіть за щирого бажання допомогти вони своїми неграмотними діями збільшують час надходження порятунку, а отже, зменшують шанси на благополучний результат. Наприклад, безпосередньо на очах нашої знімальної групи діалог диспетчера з очевидцем нещасного випадку відбувався більш ніж три хвилини. Громадянин не міг визначитися з місцем пригоди та чомусь не бажав залишати свій контактний номер. Витраченого на таку розмову часу теоретично цілком достатньо для того, аби необхідність у допомозі просто втратила свою актуальність. Вибишеський район. вулиця. Возле якої вулиці знаходиться чоловік на такої вулиці? 145 дом по улице какой? Улица Церетели или улица Куйбышева. Определитесь, пожалуйста. Церетели. Телефон оставьте свой. Мобильный телефон оставьте для контакта. Если возникнут вопросы по поводу этого больного, местонахождение его, к вам обратятся. Назовите свой номер телефона. Мужчина, назовите свой номер телефона. Вы даете неопределенный да, адрес, -то, то ли Кубышева, то ли Церетели для того, чтобы бригада, которая поедет на этот вызов, могла с вами связаться, уточнить, где находится этот человек. Вы очень долго записываете, человек нуждается в помощи. Давайте определитесь в ваш номер телефона. 16 больница, вот ожидаете патологии? Первый вариант. Вы вправе э, позвонить самостоятельно, но это потеря времени. Учитывая то, что на определение состояния клинической смерти и соблюдение второго звена у вас всего 10 секунд, это очень мало. Лучше второй, второе звено отдать кому-нибудь. Как правило, ситуация происходит такая, что если лежит бездыханное тело, то вокруг много людей, но больше, как правило, паники. Поэтому человек, который взялся